видим костер. Собаки — это любовь. Собаки — это любовь. Любовь. Собаки — это любовь. Собаки. Какая же хорошенькая собачка. Я бы такую. Ой, какая хорошенькая. Как хочется завести собачку, как хочется быть с ней, гулять, проводить с ней время. Но это сейчас невозможно. Идея. Собаки — это любовь. Собаки — это любовь. Собаки — это любовь. Собаки — это любовь. И знаете, куда я прихожу? В церковь. И праздник, и светло, так и хорошо. Чувствуете этот запах? Вот это прям такой. Сама такая стою, удовлетворенная. Собаки — это любовь. А вы грумером работаете? А мне тоже надо. А можно? А можно? А можно? Собаки — это любовь. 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 Нет, она не просто согласилась. Я теперь хожу к ней, и она показывает мне. В первый день было 3 собаки. И последний был шпиц белый. Ну, я помогла даже его помыть. Помыла. А что было потом? Меня вызвали на работу. Нет, я, конечно, могу помыть собаку, но я никогда этого не делала, но помыть собаку теперь. Ой, и хорошо, и плохо, и хорошо, и плохо, и так здорово! Ой, собаки, это точно моя любовь. Я на том месте, где нужно. Собаки — это любовь. Собаки — это любовь. Собаки — это любовь. Собаки — это любовь. Кажется, так и было запланировано. Я прихожу в церковь. И там грумер в церкви. И моя бывшая коллега в мой первый рабочий день, когда я мою щеку шпицу. Это не совпадение. Такого не может быть. Я была обязана стать грумером. Потому что собаки — это любовь. Собаки